дорогие братья и сестры, поздравляю с принятием животворящих Христовых тайн. Дай Бог, что тайны Христовы послужили всем нам доброе здравие и вечное спасение. Сегодня Святая Православная Вселенская Церковь празднует праздник. В одно время и печальный, а во-вторых, и это радостный. Святого Пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна. Печальне в том, что злоба человеческая в безумии превосходит человеческое естество, потому что человек создан добрый, человек создан без какого-либо, был греха, но впоследствии человек станился на сторону врага, рода человеческого, принял его лукавые советы, отпал от Бога и сделался собеседником не ангелов, а злых дух, духов бесов и их наставников. Святый пророк притечей и Креститель и память которую мы сегодня празднуем, он был у святых родителей, как сказано, зачат раньше, нежели сам наш Иисус Христос. И когда Архангел возвестил Божией Матери, по ее зачатии сказал, что Южик, а то есть твоя тетя, уже имеет шестой месяц в ему троги, потому что святые ведь также были бесплодными. Но для того, чтобы спасти человеческий род, побеждаются, естество, уставы. И там, где, казалось бы, уже нет никакой надежды, человек потерял всякую веру. Тогда Господь приступает и совершает то, что необходимо для Его святой воли. И когда пришла Дева Мария, получив благословение от правопритеча, как говорит Иоанн Дамаскин, «заграйся Духом», и впоследствии родился, 40 дней он был всего лишь только со своей матерью, потому что Захарию был убит между жертвенником и престолом, и говорят святые отцы, что праведная она в пустыне также скончалась. Но кто же был воспитателями этого дивного человека? А воспитателем был Дух Святый, который немощная врачующий, скудевающий, восполняющий. Его пищей был Акриды и Дивий мед говорит нам Святой Евангелие. Акридами часто думают, что какие-то насекомые, но будучи в Иерусалиме, мне показали в реке Иордан такие небольшие плоды, яблоки, которые называются акридами. Адивий мед, то есть пчелы, которые дикие, жили в пустыне, в пещерах где-то или в какой-то горе, продали свои соты, тем питался Иоанн Креститель. Его одежда была верблюжья шерсть, она очень жесткая, припоясан только был пояс. Когда пришло время проповеди Иисуса Христа, Он получил указание от Бога выйти из пустыни и крестить в покаянии всех людей, приходящих к Нему, потому что должно было совершиться то, что человеческому непостижимо. Совершилось крещение Господне, но Иоанн непрестанно обличал не грешников, обличал грех. Говорил, как не нужно поступать, как нужно жить. И он возвестил Ироду, сыну Ирода Великого, который искал убить Христа Спасителя мира. И впоследствии другой Ирод от корня вот этого неблагочестивого не может ничего доброго возрасти. Он взял жену своего брата Филиппа, как бы своровал ее. Но Иоанн Притеча, обращаясь к Моисею закона, говорил, что нельзя тебе иметь от его жену, брата твоего. Только в случае, когда у брат не оставил семени, тогда другой брат должен взять его жену и восстановить семя. Злобу затаил не только Ирод, но его сожительница греховная Иродиада и носила в своем сердце ненависть к Иоанну Предтечи. За то, что Иоанн обличал грех, Ирод посадил его в темницу. Это все приближалось, потому что он здесь благовестил Бога, возвестил, что пришло спасение наше с вами, и должен был с ним зайти в преисподние земли и там благовествовать сущим в аде Бога, явшегося плоти. Иоанн долгое время был в темнице, и Ирод празднует свои день рождения, он созвал своих слух, клевретов, подлобузников, кто только хотел и кто ему был мил. И когда уже за полночь все напились, и дочь радиады плясала и угодила всем гостям, они начали руку плескать и в восторге издавать какие-то звуки свои. Ирод повещал за то, что она уходила его гостям, отдать ему полимения, но не тут было, что она попросит. Она пошла к своей греховной матери, начальнице всякого греха, и спросила, что бы ты хотела, чтобы Ирод, твой незаконный супруг, подарил мне. Она не захотела ни золота, ни зла, ни бриллиантов, ни серебра. Она сказала, дай мне голову, попроси у него того, кто постоянно меня достает, то постоянно обличает моих грех блуда, то, что неправильно служительствую и всех моих беззаконий. Она вышла и объявила то, что хочет мать Ирод стал думать, потому что он пользовался наставлениями, советами пророка Притечиана и впоследствии согласился и сказал, идите в темницу и принесите голову Иоанна Предтечи. Иоанн был готов к этому, потому что Иоанн Златоуст и другие святые отцы говорят, что он знал, что ему нужно и дальше благовествовать Бога, Слово, пришедшего во плоти Христа Спасителя мира. Он принял это спокойной душой, возблагодарив Бога, когда принесли голову на блюде, дали это несчастной женщине, девушке, которая плясала, она принесла к матери. И говорят, что уже умершая, иссякшая кровью глава, все равно язык его говорил Иродиада, Ирод, тебе не должно иметь эту жену, потому что она грешница, и ты нарушил все законы. Она взяла его уку и сколола его язык. Впоследствии взяла голову и похоронила, не похоронила, закопала в отходном месте. Но в этом доме была будущая, или уже есть, жена мироносица Иоанна, который муж ее был при дворе Ирода. Она взяла голову и похоронили они в своем поместье, взяла себе это отходное место на Ильонской горе впоследствии, о чем будут возвещать второе и третье обретение главы Иоанна Притечи. Дорогие братья и сестры, Иоанн Притеч был крайним, то есть последним пророком, который предвозвестил Христа Спасителя мира. Первым апостолом, потому что он призвал всех к покаянию, а также первым мучеником, после младенца, который сказал о Христе Иисусе и был усечен мечом, как мученик, за Слово Божие. Чему нас сегодня призывает Святая Церковь? Что мы с вами должны задуматься, когда мы даем какие-то обещания или клятвы. Не клянитесь ни небом, ни землей, потому что это все принадлежит Богу. Богу. Я не думаю, что в Кане Галилейской собравшись люди, где был Христос, все сидели с мрачными лицами. Какое-то было веселье, и сегодня говорят, что там нельзя танцевать. Нельзя танцевать в угоду кому-то, а веселье Господь никому не отменил. Поэтому то, что сегодня говорят, не всякому этому совету слушайте. Но имейте, все таки здравый смысл. Потому что человек, который живет страстями, похотями, он старается всячески отомстить своим обидчикам. А у нас с вами не должно быть обидчиков. У нас не должно быть обидимых. Мы все ходим перед Господом. И кто-то на нас тоже ропщит Но мы должны всегда помнить, взявший меч, от меча погибнешь. Мы с вами сегодня, как я уже говорил о том, что совершилось, Ирода, его тесть бывший разрушил его царство, и римский кесар отправил его в Галию, где его дочь с ишла через реку Сена. Это река, протекающая очень быстрая, и была зима. И дочь провалилась и И, как говорят святые отцы, не касаясь земли, в воде она танцевала, и большой кусок льда острый отрезал его, ее голову. Люди, видевшие это чудовище, зрелище, они знали, чья эту дочь взяли голову и принесли к Ироду иродиаде. Конечно, можно было представить, что было в их сердце. Наверное, в одно мгновение они вспомнили все эти события. И когда они взяли эту голову, говорит нам предание, святые отцы говорят, что земля разверзлась и были поглощены они этой землей. Вот так наказывается грешник за свой грех, тем более, который совершает злодеяние другому. Мы вчера слышали с вами Евангелие, в котором сказано, сколько раз должны прощать мы человеку. Будучи ты при власти, какой бы тебе ни было власти, помни, власть проходит, а сущность человечества всегда в тебе есть. И как ты поступаешь своими кривретами, своими людьми, так обязательно ты получишь возмездие, взявший меч, как сказано в Евангелии, мечом Поэтому сегодня мы молим и просим Святого Пророка, Предтечи и Крестителя Иоанна, который снишел преисподние земли и там благовествовал сущим в аде, явшуюся плотью. Как святые цы говорят, не пройдет еще полгода, как будет распят Христос Спаситель мира, и снизойдет преисподней земли забрать там души. Но уже они знали, что Христос пришел потому что пророк Третьеча возвестил, а также возвещал и Симеон Богоприимец, и праведная Анна Пророчица. Поэтому все были подготовлены к этому великому событию, лишь только нужно наше чистое, сокрушенное сердце для того, чтобы увидеть Бога. Святый пророчий предтечий и Христителю Спасу Иоанне. Моли Бога о нас нему молятся и за воинов. И сегодня, когда в нашей стране беда, когда умирают наши воины, мы просим, чтобы Господь вооружил их верой. Не то, что часто слышишь в интернете или звонят, мат-перемат, не может быть такого, там Бога не может быть. Бог там, где кроткие и смиренные сердца. И не оружием мы можем победить, но Словом Божьим. Поэтому, дорогие воины, забудьте эти всякие слова, которые не христианину. Чаще взывайте к Господу, и вы будете сохранены Богом по молитвам Святой нашей Матери Церкви. Церковь постоянно молится, потому что вы наши защитники, мы наши благодетели. Пускай Господь вас укрепит на вашем нелегком жизненном пути. А те, которые уже в ином мире, защищая Отечество, защищая веру, защищая всех христиан и нехристиан, пускай Господь просит им всякое согрешение, вольное и невольное. И по молитвам святого пророка Критечи, который благовествовал Слово Божие, молится за нас, пускай дарует Царство Небесное. А мы, живущие на земле, дорогие, братья и сестры, как чаще, нежели дышать, мы должны взывать Богу Боже, милости в Буди грешному. Сохрани, Господи, от всякого зла, даруй мир, благоденствие, чтобы мы могли славить Три Святое Имя Отца и Сына Святого Духа, укрепляться им для того, чтобы стать наследниками Царства Небесного. Аминь.